Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем готовить воздушную творожную бабку. Она по своей структуре похожа на творожное суфле. Я вас уверяю, это круче любых сырников и любых чизкейков. Посмотрите, какая она нежная. Вы знаете, вот я сейчас надавливаю, и такое впечатление, что внутри лопаются пузырьки воздуха. Бабка получилась достаточно высокой. Здесь вот такое тесто, оно как суфле, такое воздушное. Приготовите такой творожный пирог хотя бы один раз и будете готовить его постоянно. Это очень просто и невероятно вкусно. Конечно, на одном кусочке просто невозможно остановиться. Хочется съесть еще и еще. И для рецепта мне понадобится 500 граммов жирного творога, 250 граммов густого йогурта, 250 граммов жирной сметаны, 4 крупных яйца, 100 граммов мелкой манки, 10 граммов разрыхлителя для теста, щепотка соли, 200 граммов сахара. Также в тесто я сегодня буду добавлять апельсиновые цукаты 80 граммов, это по желанию, и также экстракт ванили 2 чайные ложки, можно заменить ванильным сахаром. У яиц я разделила белки и желтки. К желткам добавляю творог, кефир, сметану и 2 чайные ложки экстракта ванили. Погружным блендером перетираю все в однородную массу. В полученную творожную массу всыпаю манку. Манка у меня очень мелкая. Перемешиваю. Просеиваю разрыхлитель для теста и также перемешиваю. Теперь надо оставить эту смесь постоять хотя бы минут 10. Если вы используете манку более крупную, тогда оставьте даже минут на 15, чтобы манка хорошо набухла. В белки добавляю соль и начинаю взбивать. Чтобы белки хорошо взбивались, посуда, в которой вы это делаете, должна быть чистая и сухая. Постепенно всыпаю сахар. Я хорошо взбила белки в крепкие пики. Творожная масса постояла и больше загустела, манка набухла. Сейчас сюда в 3 приема я добавлю взбитые белки. Аккуратно вмешиваю белки в массу. Добавляю следующую партию. Перемешивая, стараемся сохранить всю пышность. Добавляю все оставшиеся белки. Творожная масса получается очень воздушная, нежная. Добавляю цукаты. В итоге получается вот такая очень нежная, воздушная масса. Выпекать бабку я буду в квадратной форме, размер 20 на 20 сантиметров. Форму я выстелила пергаментной бумагой, причем нарастила бока, чтобы легче было бабку достать из формы. И смазываю дно и бока формы растительным маслом без запаха. Переливаю тесто в форму. Я заполняю тестом фактически всю форму, потому что это выпечка. Сначала немного поднимется, но во время остывания она все равно осядет. И я хочу, чтобы бабка получилась достаточно высокой. Разравниваю тесто. По желанию можно присыпать миндальными лепестками. Миндальные лепестки у меня не обжаренные, они обжарятся в духовке. Отправляю форму с тестом в хорошо разогретую до 180 градусов духовку, примерно на 45-50 минут. Конечно, вы смотрите по своей духовке. Форму я ставлю на средний уровень, включен верх и низ духовки.
Мою чудесную творожную бабку я достала из духовки. Посмотрите, как она вообще замечательно поднялась. Очень высокая. Я даже переживала, что она у меня начнет выползать из моей формы. На всякий случай я рекомендую со всех сторон нарастить края, чтобы тесто, конечно, не выползло из формы. Сейчас этот творожный замечательный пирог оставляем остывать прямо в форме. Серединка вот такая живая, посмотрите. Когда пирог остыл, присыпаю его сверху сахарной пудрой. И я сейчас попробую. Лопаются пузырьки воздуха. Вообще такая нежная. Друзья, это реально крутая бабка. Никакие сырники, никакие чизкейки не сравнятся с ней. Здесь вот такое тесто, оно как суфле, такое воздушное. И, конечно, здесь еще я добавила апельсиновые цукаты, ваниль. Получается тесто очень ароматное. Друзья, я всем рекомендую приготовить и попробовать. Это очень вкусно. Я желаю всем приятного аппетита. Ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Делитесь этим новым видео с вашими друзьями в социальных сетях. Мне будет очень приятно. И, конечно, подписывайтесь, кто еще не подписан, на мой канал Люда Изикук «Позитивная кухня». Всем пока!